особо-то нету. Солоновики есть, поганки есть, а белых нету. Да, в этом году вообще тухлячок по грибам-то. Ладно. Будут находки, включимся. Лесные муравейники. До полуметра в высоту. Ну, даже где-то больше метр. И вот такой густой лес. Удалось найти только парочку штук. К сожалению, в тот момент ничего не было включено. Ну, все равно начало положено. Ну да. Поганочки. Все, кроме наших грибов. И резкие дожди. Это интересно, что за поганка. Вот. Видишь, леса пустые. В этом году ничего нету. Нашли тут чуть-чуть и все. О, лисички есть, слышь? Да их тут вообще гулькин-кукиш. Маленькие такие, крохотные. Вообще капец маленькие. Тут даже, не знаю, маленькие. Вообще масюкенькие такие. Ну вот. А кто-то уже здесь побывал до нас. Ну вот это уже сорванные. Сорванный. Здесь кто-то до нас побывал. Я так понимаю, собрали лисичек. Не пойму, что это у нас такое, беленький или нет. Ой, не, это у нас вообще непонятно, что это такое. Ну и ладно. Идемте дальше, посмотрим, что у нас будет тут. Снимаю вам чисто прогулку. Прогулку, не больше того, по лесу. Лес, к сожалению, у нас в этом году не плодовитый. Дожди у нас все лето отсутствовали. И в результате пусто во всем лесу. Сейчас вот в конце сентября только начинает просыпаться что-то, что может. Поэтому вот. Так что не обижайтесь. Смотрите дальше. Ну, это у нас сыроежечки, да? Сыроежки. Ай. Так. Да. Не фонтан, но пойдет. Вот это вот интересно, что это у нас. Вот это вот у нас это паганидзе. Поганка. Поганочки. Ну ладно. Говорили, опята пошли. Опят нету здесь. В прошлом году здесь сколько опят снимали. С этих вот прекрасных деревьев. Правда, не знаю, какие наросты зеленые. Все, видите? Вот эти вот. Это тоже грибы какие-то, говорят. Правда, не знаю, что за грибы.
страж леса. Старый белый грузди. Это что у нас тут? Ух ты, какой поганище. Ну, поганых здесь много. А? Обалдеть. Сухостой. Березовая чага. Кому-нибудь надо такой хороший солидный кусочек чаги, а? Их там немерено. Старая березка. Да, круто. Это мы возьмем с собой. Это мы вот так вот проверить можем. Явно нехороший что-то. Ну, это уже кто-то до нас. Я здесь. Сбил. Поганки. Какой-то. Он уже совсем старый. Сыроежка, скорее всего, была когда-то. А здесь тоже непонятно, что за гриб был. Да, маловато грибов, маловато. Ух ты какой. Шикардос. Неужели? Как мы тебя долго ждали? Ну-ка посмотрим поблизости. Он свежий, да? Молодой. Да. Ну теперь все.